Здравствуйте. Сегодня мы будем понять как... <laughs> такую тему, как... Такую тему... Мы хотим сегодня поднять очень важную тему. И мы... У нас есть в классе такие люди, они ссорятся с своими друзьями, а потом как бы не, не мирятся с ними, но это же одно сразу сзади залезать. Правильно? Да. Это так ужасно. Вот это так смешно за этим с да? честно. Я, вот я, например, никогда так не делала. Ну что, надо просто нормально увидеться. Зачем ходить вот так вот? И ходить, уже, что нас... Ой, там что-нибудь такое сделано? Ты такая музыка. Ты только сразу подбегаешь и говоришь, ой, там ты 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 Блин, зачем ты таким человеком? Блин, надо просто не видеться с людьми и все. А не ходить и подлиться на этим пятки, блин. И тем более, если человек тебе говорит, что он не хочет с тобой общаться, ну для чего просто не нужно мне это общение? Зачем надо издаваться? Просто надо быть нормальной. Это ты нормально правда. Потому что, ну понимаете, вот когда человек выходит в доске, и тут он начинает подсказывать из того всего, это какой гордости нет у человека. Но это так, что за этим наблюдать. И еще зачем ты не вот эту реакцию людей, да? Там, например, что-нибудь купишь, и они сразу же к себе что-то бегут, что ли, что ли? Люди не такие что чтобы или за какой-то там булочки. О, ваша булочка, булочка! И я с тобой. Ой, ой. Ну да, да. Абр, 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 Ну все, это реклама абр, Теперь продолжим вот о чем мы хотели бы еще сказать. вот этот человек, даже когда он общался с этими людьми, он все время, как бы сказать, подлизывал. Нет, не просто подлизывал, он слушал разговоры других людей и все им выкладывал, хотя это были секреты. Это так уж Да, это обидно, когда доверяешь человеку, а он идет и рассказывает все. Знаете, самое низкое, говорит, что ставит свои секреты, он просто берет и задает их. А зачем такая дружба? Значит, вы не были друзьями и дружбы не дружили но он чтобы вот так вот ходить, рассказывать. ну да, мы рассказали друг другу секреты, рассказывали другим, и другим. Зачем это надо вообще? Ну да, правда. И когда при этом да, называть себя Ну, Вот. А, ну вот, нас в Поэтому мы продолжим чуть-чуть позже. И спасибо вам большое. Пока.